Українці зовсім не читають. Таку шокуючу заяву опублікували вітчизняні книговидавці. І порахували, українець в середньому купує одну, максимум 2 книги на рік, тоді як поляк – 40, а німець – 150. Перевіримо, а що читають і як часто купують книги жителі нашого міста. Я не покупаю уже книги, потому что мне их девать некуда. У меня есть книжный шкаф. У меня есть детская тумба такая для детской литературы полная, в 4 ряда стоят книги, 2 полки в 4 ряда. У меня этажерка есть забитая. Современных у меня практически нету, потому что, что я буду тратить деньги, если мне их некуда брать. Дети уже говорят, мы, говорит, уже насыщены библиотеками, они тоже увлекаются библиотекой. Вот дочка вот этими детективами увлеклась, Акуниным, Донцовой и Марининой. Это я уже все перечитала у них, у меня их нету. Вот. А что вы сейчас читаете? Сейчас Грина читаю. У меня не собрание сочинений, но подборка его. Вот, 4 книги Грина. Вот наши книгоиздатели провели недавно такое исследование и выяснили, что украинцы покупают одну, максимум 2 книги в год, в то время как поляки покупают 40 книг в год. Да, а я немцы читала, 150. слышу это по телевизору. Да, как вам кажется, это потому что люди нет культуры читать или потому что все-таки не хватает средств, зарплаты, пенсии? Мне кажется, культуры не хватает. Потому что, честно говоря, мы никогда не были богатыми и раньше. А книги покупали. Не хватает средств, потому что книги сейчас довольно-таки дорогие. Я в основном хожу в библиотеку, и, кстати, я там самый лучший читатель, можно сказать, и перечитала уже все. И у них не хватает средств купить новые книги. А что вы любите читать? Да у меня разные направления. Сейчас в основном я очень увлеклась Пауло Коэльо. Да. 11 минут? Да, 11 минут. Да. Алхимик? Там алхимик так. Не очень. Это первая была алхимик, она мне не очень понравилась. Мне позже книги, которые он выпускал, понравились. А ваша настольная книга, которую вы «Мастер и прочитали? Маргарита». Но я ее не могу сейчас по религиозным соображениям читать. Там много запрещено церковью. Ви часто купуєте книжки? Так, звичайно. Я купую десь книжок 6-7 на рік, але я розумію, що для нашої країни це дуже багато, але для країн зарубіжних стран це є декілька низьким рівнем. Я лише одного не можу зрозуміти. Наші люди зараз, вони дуже люблять сидіти в інтернеті, вибирати інформацію звідки. Але ж природно спочатку ж прийшла ж книга. Книга – це перше письмо, яке запечатлілося в нашій країні, але не тільки в нашій країні, а в нашому світі, благодаря якому нам передалися наші історії та стародавні записи, письмена якими ми на сьогоднішній день володіємо. Дивіться, наші видавці підрахували, українець в середньому купує одну, максимум 2 книжки на рік, тоді як поляк 40, німець 150. Як ви думаєте, чим це зумовлено? Відсутністю коштів чи все ж таки низькою культурою читання? Я думаю, що це нас запобігає низька культура, тому що у нас народ не звик читати, у нас народ звик щось десь піти погуляти замість того, щоб побільше часу виділяти читанню книг. Також у нас народ полюбляє часто сидіти в інтернеті, на таких сайтах, як ви знаєте, ВКонтакті, Однокласники і тому подібні сайти. Він не вважає себе зобов'язаний розмову себе розвивати. Ваша настільна книга, улюблена? Улюблена книга. Чи таких багато? Це дуже складно. Як вам сказати, є книги, до яких я полюбляю повертатися, але дуже рідко. Я люблю взагалі-то читати нове. А що ви зараз читаєте? Зараз читаю Ніцше. А що саме? Сущність людини. Пособие по уходу за ребенком. Это была наша последняя книжка. А вообще часто покупаете книги? Не часто. В последнее время даже, можно сказать, редко. Последняя книга была где-то полгода назад. А почему? Нет надобности или не хватает средств Не хватает времени читать? Да, не хватает времени читать. Дети забирают, все время маме не остается. С самого детства, в 7 лет, как начала читать, и я поняла, что познание – это в книгах. Поэтому у меня библиотека большая в доме есть. А сейчас читаю Библию. И все духовные, какие все подряд духовные книги. А покупать я сейчас не покупаю, к
сожалению. Потому что нет надобности или не Ну, хватает полное своих? нет, дело в том, что в библиотеке есть. Все, что надо, возьми, почитай. А вы еще не всю свою библиотеку прочитали? Еще есть все-таки такие издания? Есть еще издания, которые я, да, еще не прочитала. Есть еще. Но вот руки туда не доходят что-то, к сожалению. С наступлением летних каникул дети, конечно, не очень пользуются литературой сейчас, но в позаклассное читание они берут книги художественных произведений, детективы, приключенческую литературу, потому что за летние каникулы дети должны прочитать определенный список литературы, который им был выдан в конце учебного года. Малыши готовятся к 1 сентябрю, также берут небольшие сказочки. Какая книга больше всего у нас в Краснодарах пользуется спросом? Ну, на сегодня самая среди молодежи читаемая серия – это «Пригоды лесовой школы» Нестайка. Их 5 книжек в серии. До 4 класса дети пользуются очень хорошим спросом. Читается изумительно, она иллюстрирована, крупный шрифт. Я не знаю, как статистика, но в Татарбунарах читается. Книжки читаются, и, ну, как у меня взрослой литературы нету, но дети наши читают. Потому что книги пользуются спросом не только 1 класс, а вот даже 6-7 классы дети берут детективы, берут приключения и читают. Ти в якому класі? 9 перейшла. Українська література, що читала? Що там? А, щось там було таке інтересне. Давайте «Три толстяка», бо я щось там таку пам'ятаю ту книжку. Яку? «Три толстяка». Хто написав? Я не помню, честно. Анну Кареніну ще не читала? А? Анну Кареніну. Нет. Нет? Даже так ничего.